доброго времени суток. Сегодня 21 февраля. Замечательный морозный денек. И мы приехали в Тарнагу с моим батей. Здравствуйте. Привет, привет. Всем. На гонку, на Тарнагский марафон лыжный, который проходит здесь каждый год. В памяти Храпова он проходил. А в этом году еще и приурочили памяти Миши Ордина, моего старого товарища, хорошего очень человека. Вот, в честь, в память о нем поедем сегодня марафончик. Получим удовольствие. Погода просто, лучше, наверное, не бывает для лыж. Ветра нет. Солнышко светит. На улице в районе -8. Лыжи сегодня должны лететь, должны получить удовольствие. Вот. И вспомнить Мишу хорошими словами. Увидимся на старте. Да, сейчас пойду откатаю лыжи. Взял с собой смаксы и слабы. Но, надеюсь, сегодня слабы покатят. На них я и поеду, стартану. Увидимся на старте. Так, будем вкатывать лыжи. А еще без палок хотел. Все? Погнали. Я еду спереди. Так, первый разочек катились. Сейчас поедем. Меня росики возьми. Еще разок. Так, сейчас скатываем соломончики другие. Вот эти вот. Специально возьми, не буду вставать. Едут. Ага. Оп. Так, это меня радует. Разница пару метров. Слабые едут лучше. Еще один тест у слабов. Если они едут лучше, я еду на слабых. Моих любимых соломончиках. Погнали. Да, вот тут максы, а вот и слабый. Определенно слабый едут лучше. Даже думать не буду. Так, в общем, ладно. Предыстория будет коротенькая. Перед гонкой самой много не снимал. Откатал я лыжи с максы и слабые. Слабые существенно лучше едут. Ну и слава богу, замечательно. Кайфану на них. Мои любимые лыжики, кайфану. Проеду 30-ку в удовольствие, не буду упираться. Питание сегодня тоже немного взял. Вот, погодка просто шикарная. Может быть, что-нибудь и затянет, но пока солнышко, 20 минут до старта. Солнышко минус 9 градусов показывает пока что. Будем сегодня получать удовольствие. Увидимся на старте. Понеслась! Всем доброго времени суток еще раз. Прокомментирую я гонку марафон Тарнагский, который назывался Тарнагский марафон первого директора Тарнагского ДЮСШ Ивана Антоновича Храпова и памяти Михаила Ордина, который прошел 21 февраля в Тарнагском городке. Традиционно каждый год он здесь проходит. Дистанция марафона, несмотря на то, что он так называется, составляет обычно 30 километров. И последние годы это 4 круга по 7,5 километров.
трасса из себя представляет несколько таких петелек, подъемы, спуски небольшие, прямая, и основной рельеф будет дальше, посмотрите, все покажу, расскажу. Первый круг 70,5 километров, наверное, покажу практически весь, не буду резать что-нибудь там, может быть, и исключу, чтобы не стягивать ролик. И основная, как бы, движуха будет все-таки на первом круге. Ну и на третьем будет интересный момент. Судя по превьюшке на ролике, я думаю, вы уже поняли, что будет дальше. В общем и целом, со старта я еду за 13 номером, раскатываюсь, пульс 162. Едем вниз на первую петельку. Слева видим уже более мощные лыжники поднимаются, под каждый шаг наваливают. Ну а я планировал этот лыжный марафон проехать спокойно, в удовольствие. Ну, обычно я сюда приезжаю каждый год. В этом году, конечно, очень мало было участников, что для меня было немножко удивительно. В том году было порядка, наверное, 100 участников. В этом, насколько я помню, там 30 с небольшим было на дистанции 30-ка. То есть, ну, очень мало участников стартовало в этом году. Вот, приехал я почтить память моего товарища, знакомого Михаила Ордина, с которым я был знаком несколько лет. Пересекались мы на лыжных соревнованиях, в том числе и здесь, и на Вологда-марафон. То есть очень был светлый, позитивный человек. Приехал отдать дань уважения, так сказать, ему. Ну и Миша как раз он был уроженец данного населенного пункта, Тарногский городок, поэтому в честь него также, да, был назван этот марафон. Но на самом деле этот марафон был перенесен там на 2 недели, насколько я помню, из-за холодов. В памяти Храпова марафон должен был состояться 2 недели назад, а сегодня, да, 21 февраля, должен был состояться классический марафон, за что очень сильно радел Миша при жизни, и у него была мечта осуществить лыжный марафон классическим стилем в своем родном населенном пункте, Тарногском городке. Ну и по итогу, да, как бы забегу вперед, люблю забегать вперед во время комментария. На финише нам выдадут 2 медали, поскольку, видимо, уже были заготовлены заранее, да. Медали я покажу в памяти Ивана Антоновича Храпова и Михаила Ордина. В общем и целом, за разговорами мы проехали 1 петлю, 2 спускаемся, и уже на 3-ю, да, пошли вниз. Пока едем, раскатываемся, видим, что ребята также отъезжают вперед. Я, в принципе, еду своим темпом, за 13 номером, меня все устраивает. Довольно-таки неплохая техника у участника, к сожалению, не знаю, как зовут. Очень, очень неплохо едет, хорошо раскатывает. Видели перед роликом, немножко я снял по тестированию лыж. Соломоны слабые выкатили у меня куда лучше. Соломоны у меня были подготовлены на самом деле еще на предыдущий марафон лыжный. Это Харовский, который был самым тяжелым моим марафоном, в принципе, за всю историю. Ну, в принципе, мне не пришлось их готовить. Подготовил я с Макса лыжи, на которых я ехал в предыдущий марафон, но они выкатили намного хуже. И я был даже доволен, то, что поеду на этих лыжах, на слабых, на своих любимых. Трасса была, видите, жесткая, несмотря на то, что здесь нету ратраков. В принципе, готовят буранами, трассу сделали отличную, как всегда, по мере возможностей. Может быть, где-то, да, она была мягковата, особенно в полях, но ввиду сложности, как я сказал, выше подготовки, я считаю, трасса была подготовлена идеально. Все было классно, лыжи катили вообще отлично, мне все понравилось. Состояние мое тоже было, в принципе, неплохое. Я ехал, старался не упарываться, так сказать, да. Ну, цель поставил получить удовольствие. Видим, что ребята впереди еще дальше от нас отъехали. Ну, я не форсировал события, ехать 30-ку, поэтому раскатываемся, распределяем силы, едем спокойно. Работаю 2-м за 13 номером, сзади нас тоже ребята там ехали, насколько я помню. Вот. Ну и за разговорами проезжаем мы последнюю петельку. Там, видим, машины ездят, да. Ну, как бы предыдущие года, в принципе, трасса она была точно такая же, как и в этом.
Да, последнюю петельку видим, что слева ребята еще сзади едут, да, спускаются. Последнюю петельку мы забираемся, поднимаемся. Еду под каждый шаг, так же, как и 13 номер. Вперед не выхожу, а тем временем, да, мы проехали всего 2 километра. Вперед я не высовываюсь, не выхожу, потому что, непонятно. Выйду, закислюсь, устану. В принципе, мне комфортно. 154 пульс. С учетом того, что мы едем подъем, в принципе, все было довольно-таки неплохо для меня. В общем, поднимаемся мы эту последнюю петельку в этой части лыжной трассы. Сейчас будем спускаться и подниматься наверх, уже выходить на выполаживание. По графику сверху видно, да, как у нас распределяется рельеф по дистанции. В принципе, все понятно, да. Небольшие зубцы такие, не очень с большим перепадом. Дальше вот сейчас будет спуск, подъем и выполаживание прямой. И дальше будет 2 хороших тычка и финишный подъем. Их мы посмотрим. В прошлом году мне не удалось снять марафон с камерой на голове, поэтому исправляюсь в этом. Позапрошлом, кстати, тоже. В прошлом году я забыл камеру, в принципе, а позапрошлом я забыл крепление на голову, поэтому 2 года записи с трассы я пропустил, исправляюсь. Насладитесь данной трассой, по крайней мере, в этом году. Видели, перед стартом было солнышко, погода шептала, было все классно, там, я не помню, порядка, наверное, минус что-то 5 было градусов, где-то так. Но на момент старта небо затянуло, и ближе к концу, насколько я помню, там даже снежок пойдет. Поднимаемся мы последний тут небольшой тягунчик, и сейчас будем уходить на выполаживание. Я продолжаю ехать за 13 номером, получаю удовольствие. Обходит нас участник под номером 6, видим, со сломанной палкой. Да, это Дмитрий Карпунин, 19 лет пареньку. С одной палкой нас обходит как стоячих. На старте он сломал ее, насколько я понял тогда. Я с ним поговорил после финиша. Вот. Ну и сейчас посмотрю 13 номер. Все-таки скажу, это Скалкин Александр из Сокола. Практически мой ровесник. Спасибо тебе большое за работу, за то, что ты там потащил меня первые там 3 километра, да. Ну, в принципе, спасибо всем организаторам. Марафон, как всегда, такой ламповый, местный, очень теплый, очень дружелюбный, все очень нравится мне, нравится приезжать, несмотря на удаленность от Вологды, больше 300 километров, да, там 320, что ли, плюс-минус. Любим мы сюда приезжать, участвовать, соревноваться, погода всегда нам благоволит. После финиша очень вкусный обед в кафе, тоже его покажу. Приезжаю обычно традиционно сюда со своей семьей, отец меня обычно поддерживает, и в этот раз это не стало исключением. Он у меня был поддержкой, видео снимал и параллельно кормил меня, давал мне гели. На транзите было у меня всего 3 геля с собой, на каждом транзите по одному, и в принципе мне питания вполне хватило. Давай я встану. Да, предлагаю я Александру встать вперед, поработать, поскольку надо меняться. Вот, стою вперед, и он почему-то не поддержал меня и продолжил ехать как бы в своем темпе, может даже помедленнее, и я поехал вперед дальше. То есть остался я здесь уже один. Ну и в принципе оставшуюся часть дистанции я буду ехать один, не с кем даже будет поговорить. Будет пару человек, да, кого я там, наверное, обгоню, 1 или 2, но это будет уже ближе к финишу. Этот момент я тоже покажу. Пока покажу все-таки первый круг полностью, поскольку, как я говорил ранее, да, предыдущие 2 года у меня не получилось это снять. Я думаю, кому-то будет актуальным, там на будущие года посмотрят трассу, как она выглядит. Какие-то года здесь был пункт питания, вот прямо вот мы сейчас проезжали, там, да, кто-то стоял. Вот, но в принципе одного на круг вполне хватает, 7,5, как я говорил ранее, вполне себе хватает. Ветра, насколько я помню, не было. Я ехал, кайфовал. Темп 3:30. В принципе,
все классно. По набору высот, да, по графику видим, что это прямая, выполаживание, не как прошлый марафон, где у нас одни подъемы были и спуски, и мы там очень хорошо прикурили. Ну и, насколько я помню, да, после поворота будет даже чуть вниз, можно будет еще быстрее разогнаться. А так, пока еду, получаю удовольствие. Это был предзаключительный марафон. Предзаключительное вообще, в принципе, соревнование лыжное в этом сезоне у меня. Последнее соревнование это будет скиатлон. Я обязательно тоже сниму про него ролик в ближайшее время. Это будет закрытие сезона. Там у меня произошло небольшое такое событие. Я должен был ехать в классическую гонку, десятку, накануне в субботу. И в воскресенье должен был пройти скиатлон. В общем, на классическую гонку я не попал. По определенным причинам на скиатлоне я кайфанул. Будет очень тоже классно. Первый мой скиатлон в жизни. Анонсирую, да, следующее видео свое. Как говорится, не переключайтесь, оставайтесь на канале. Ну и вот мы проезжаем поворот. Выезжаем на такой уже, можно сказать, градиентик вниз, да, минус 0 показывает. Ну, может быть, там 0,5%. 4 километра мы всего проехали из 7,5. Обратите внимание, слева стоят столбы освещения, то есть на трассе, как вы поняли, есть свет в темное время суток. Насколько я помню со слов местных, да, ребят, со слов организаторов, трасса в районе 3 километров, что ли, освещена, имеет освещение в темное время суток, что как бы вообще считаю очень классно. На самом деле у нас в регионах много где есть освещение. Бабаево, Никольск, Великий Устюг, вот Тарнага. На самом деле это очень здорово, то что в регионах организаторы все причастные, да, к лыжам, любящие лыжи, добиваются того, что ставят освещение, добиваются таких трасс классных. Это вообще здорово. Не в пример, конечно, нашей Вологде. У нас освещения нету даже на локомотиве, даже на километровом круге. К сожалению, не знаю почему. Видимо, это очень дорого. Да, вот прямо мы откатывали лыжи. И небольшой спуск, подъем, в который мы залетаем. Можно даже его не учитывать. И сейчас мы движемся к первому такому хорошему спуску, который при суперском скольжении такой довольно-таки опасный, я бы сказал. Я вот не помню, здесь или на следующем. Меня на предыдущих марафонах бывало даже выкидывало с трассы. Сейчас посмотрим. Садимся на спуск, расталкиваемся и смотрим на слева внизу 40 км в час. Да, спускаемся, уходим направо. Здесь относительно, да, он такой не сильно мощный. И подбираемся к первому тычку. Видим, что он такой довольно-таки крутой. Градиент смотрим слева вверху. 5, 6, 7, 8%. Зашагиваем этот подъем. 12, 13, 14%. То есть довольно-таки крутой. 16, 18, кто больше, как говорится. 18% градиент. Но это такая фишечка Тарновского марафона. 2 таких будет тычка, следующий даже еще будет покруче. Вот, но все увидите дальше. Да, забираемся в этот подъем на ногах и пытаемся раскатиться. Но, да, пульс 176 поднял. Это, конечно, для меня большой пульс. Залез в красную зону, но ничего страшного. И пытаемся раскатиться, но по графику набора высот можно видеть, что подъем, хоть он и пологий, 2%, но он продолжается. Поэтому не тут-то было отдохнуть. Приходится дальше работать до поворота. Да, Дима вон ушлепал вперед с одной палкой, забрался в этот подъем. Пытаюсь отдышаться, но пусть 169, то есть нифига подобного не получается сильно тут и отдохнуть
потому что, как говорил раньше, да, подъем. Но рано или поздно подъем заканчивается и переходит он в спуск. Уходим мы налево и двигаемся к следующему спуску. Вот как раз на котором предыдущие года я с трассы даже вылетал. Было сумасшедшее скольжение, еще сильнее, больше, чем в этом году. И там прям выносит на повороте очень хорошо. Сейчас сами все поймете, все увидите почему. Двигаемся к нему. Да, немножко получается у меня скинуть пульс, сбавить темп. И подъезжаем к спуску. Подъезжаем. Видим указатель справа. Опасный спуск. Но он действительно опасный. И в предыдущие года здесь даже плугом спускались. В этом году, в принципе, было хорошее покрытие снежное, можно было переставлением, но все равно было опасно. 44-45 км в час скорость видим, да. И ходим направо, да, и вот здесь вот может вполне себе вынести за трассу. Следующий тычок, который еще жестче. Сейчас посмотрим на градиент. И хотя бы запомнить для себя. Здесь прям приходится вообще подниматься пешком. Даже иногда ворошиловским ходом. Тык. Ну, практически проката вообще нет, да? 14, 15, 17. 18, 19, 20. Да, 21. 22. Ты победил, дружище. Ты самый крутой подъем на этом марафоне. Ну вот. Эти два тычка, они, конечно, хорошо били по ногам. Но зная, что тебе предстоит еще 3 раза пройти, сильно старался не упарываться, но тем не менее пульс все равно 175. И также после него подъемчик продолжается. Поэтому особо отдохнуть у тебя не получится, дружище. Если ты будешь здесь участвовать, смотришь этот ролик. Поэтому будь готов, что надо будет еще немножко поработать. И дальше будет следующий спуск. Не менее коварный по своей натуре. Да, я дышу тяжело. Стараюсь не сильно не загоняться, но 170 пульс это очень большой. 6 километров тем временем пройдено. 4,50 темп. Ну это практически пешком. Разворот. И трасса у нас уходит на спуск. Какой стороны-то ключи? Да, вот участник под номером 73 на половинку, я так понял, на пятнашку. Крикнул мне хоп. Ну, дружище, обычно кричат там слева, справа. Я, конечно, понимаю, что ты быстрее, естественно, но надо определиться просто слева. Я уйду вправо без проблем. Вот, и уходим на этот спуск. Расталкиваемся, оглядываюсь назад. Лидер едет в одиночку. Соответственно, можно спокойненько, не переживая, спуститься. Смотрим на скорость на этом спуске. Но он будет не такой мощный, как предыдущий. 34, 35, 36. И также он с поворотом. И поскольку участники тут все проезжают, да, марафонцы на 30-ку, на 15-ку, то на спуске все равно раскатали в кашу, что сыграет позже со мной злую шутку. Видим опять-таки освещение, да, столбы стоят. Ну, здорово, конечно. В этом плане вы большие везунчики. Соответственно, видите, да, фонари светят в обе стороны. Значит, и спуски, эти все подъемы также освещаются. Можно здесь тренироваться даже на рельефе. Вообще классно, молодцы. Снимаю шляпу перед вашим руководством, перед главой, наверное, района, да, кто способствовал этому. Ну и перед теми людьми, которые выбили это все дело. Молодцы. И тем временем движемся к финишному подъему. В данном случае это будет транзитный подъем.
для меня, 500 метров до финиша, видим указатель. Ну и этот подъемчик, он такой будет не тяжелый. При хорошем скольжении можно даже под каждый шаг его залететь. Особенно если тебе ехать не 30 километров. Ну, я не мог себе позволить в такую даль ехать на короткую дистанцию. Я зарегистрировался на 30-ку. Тем более даже не полтинник, поэтому не такая уже большая для меня. Да, забираюсь я в этот подъем. Пропускаю очередного участника, второй и третий номера на пятнашку. Едут ребята, мочат подъем. Ну, я в своем темпе. Стараюсь сильно не загонять пульс, поскольку это всего лишь первый круг. Поднимаюсь. Да, Коля стоит, поддерживает, снимает меня со стороны. Давай, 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 красавчик. Молодец, хорошо. Поработать, поработать. Горочку. Давай, давай. Вот, ну я, в принципе, благодаря такой поддержке, он барабаном, даже немножко включаюсь, поднимаю пульс. Ну и сейчас меня ждет транзит, батя на транзите, с гелем, с теплым, с телефоном, снимает со стороны меня уставшего. Ну, понятно, со стороны я буду выглядеть никаким, поскольку 175 пульс, да, я ухожу на поворот. И в красной зоне очень сильно закисленный, уставший. И техника тут никакая, но все должны понимать, что после подъема тяжеловато. Дальше раскачусь, дальше будет легче, все будет более-менее презентабельно выглядеть со стороны, но пока так. Да, еду на разворот, на транзит, 100 метров до финиша указатель. И мы уходим на второй круг. Давай, гений. Сейчас мне отец даст Давай, давай. гель. Да, разворачиваюсь, вон он стоит впереди. Ну и выпьем морсика. Успею тут и перекусить, и выкинуть упаковку сразу же. Вот он дает. Спасибо ему огромнейшее спасибо за то, что теплый гель мне давал. Да, вот открываю пачку, выпиваю гель, успеваю выбросить и взять бутылочку морса. Спасибо большое волонтерам за очень вкусный теплый морс. Холодного мне не давали ни разу. И двигаемся на второй круг. Ну и хочу, да, поблагодарить организаторов, волонтеров. Вроде бы уже благодарил, но 2 раза не хуже будет. Все было классно, все было здорово, трасса была подготовлена, погоду тоже нам подготовили. Несмотря на то, что погода была очень снежная в те дни у нас в Вологде, в Тарнаге, снег так не помешал нам для трассы. Да, вот видим, Дима, 6-й номер, он взял палку, видимо, потратил на это время и обгоняет меня, хотя до этого он впереди был тоже. И устремляется вперед. Ну и, в принципе, покажу пару интересных моментов и будем двигаться к финишу, потому что дальше те же 3 круга по 7,5 километров, особо ничего нового не будет. Начинает, по камере видно, что начинает немножко идти снег. Это было, да. Перемещаемся мы к 12-му километру. Здорово, парни, поддерживают, стоят. И двигаемся к спускам. Ну, спуски грех не показать в очередной раз. Больше, в принципе, на круге показывать не было что. И, спуски покажу. И будем двигаться к ключевому моменту, да, этого марафона и к финишу. Да, видим столбы сверху, то есть, вот сколько она там. Напишите в комментариях, кто знает, какая дистанция освещенки в Тарнаге. Вот, конечно, классно. И трасса, посмотрите, какая широкая. Прям, заглядение. Да, ходим на спуск, фотографы стоят. Предложу фотку, если найду. И очередной спуск, спускаемся с ракет. 41, да, было. И уходим направо. Здесь, в принципе, неплохо было все, но уже, кажется, такая появлялась. И очередные тычки, которые надо заезжать. Уже на пульсе 171 наверху. Уже наверху пульс поменьше. И двигаемся к следующему спуску.
Подъезжаем к следующему спуску. Раскатываемся, расталкиваемся ногами, садимся и спускаемся. Беру немножко левее. 43 км в час, да, была скорость. Ну и, в принципе, все довольно-таки неплохо. И едем на тычок, который заезжаем со 148 до 171 удара. Опять-таки, пульс здесь на втором круге уже был поменьше наверху. Хотя вроде бы на первом круге я старался разложиться, сильно не упарываться, чтобы оставить сил на следующий, но видите, что все-таки все равно, наверное, перебрал. Ну и двигаемся на третий спуск. А в этот момент меня обходит туда 83 номер и 54. Ну, я за ним немножечко тут прокачусь, но близко не буду, поскольку спуск, чтобы не воткнуться в них. Мало ли кто-то ошибется, упадет. Немножко за ними тут посижу, совсем чуть-чуть. Хотя на самом деле вроде цели такой не ставил, но они, видимо, помедленнее сами поехали. Но заодно покажу хоть кого-то еще, кроме меня, от первого лица. Посмотрите на себя, как вы спускаетесь в лыжной стойке. Да, я оглядываюсь опять, чтобы пропустить, видимо, да, участника. И, конечно, не очень комфортно вот так вот параллельно спускаться, когда скорости большие, тут еще поворот. Но что делать? Да, берем внутренний радиус. Меня немножко выкидывает. Тут видите, да, как это все проходится. Ты едешь, спускаешься, тебя выносит. Дальше небольшой нырочек, такой волна. И, в принципе, вот только здесь можно начинать работать палками. Ну и двигаемся к транзиту. Выхожу за поворот на пульсе 168. На первом круге он был 174 вроде бы. И батя у меня стоит, насколько я помню, уже вот он поближе. Не перед самым пунктом питания. Дал мне больше времени, тем самым для открытия геля, для съедения его. Вот, спасибо большое. Второй гель пошел. Пошел второй гель в топку. И разворачиваюсь на транзит. Сейчас, наверное, выпью пару баночек морса и едем на третий круг. И, наверное, двигаемся к ключевому моменту третьего круга. Даже не буду показывать, наверное, первые вот эти два спуска. Двигаемся к третьему спуску сразу же. Если ничего не произойдет по дистанции. Сейчас я гляну. Всё, 2 круга. Да, разочек. Выпиваю. И, наверное, еще один возьму, да? Спасибо большое. Обязательно, конечно. Я обычно пью по 2 стакана. Все. Погнали дальше. Осталась половина дистанции. Все хорошо, все классно. Едем, кайфуем. Солнышко опять немножко вышло. Так, еще полпути. Да, говорю, так, еще полпути. Ну и, в принципе, двигаемся дальше. Все отлично. Ножки работают, ручки работают, батя кормит. Все классно. Ну да, комментирую. Едем, кайфуем. Да. Комментарий самой гонки ценнее, чем комментарий, сидя за компьютером. Погнали дальше. Ну, прежде чем я покажу спуск, для сравнения, пульс наверху третьего круга первого подъема уже 167. В сравнении с первым 175 он у меня здесь был, да? Из-за падения все-таки идет. Ну и ключевой момент этого марафона, вроде бы пульс 147, небольшой, но шел снег, и очки вроде бы были очень темные из-за того, что они фотохромные у меня, солнце вышло, и где-то здесь вот тень была, да, все сливалось, и я вот ухожу на спуск, налево, вроде бы скорость небольшая, но попадают лыжи в кашу, и происходит то, что вы увидите. Лыжи у меня разъезжаются в бока, и я лечу как цыпленок табака грудью вниз, сильно ударяюсь грудью, ударяюсь плечом. Очки вы видели, наверное, мельком показал, как я их снимаю, они все внутри в снегу у меня. Убираю на лоб.
Да, чертыхаюсь тут. Ну и стукнулся плечом. Плечо, конечно, болело потом долго у меня. Но, слава богу, все прошло. На момент монтажа 7 апреля плечо у меня уже не болит. Слава богу, ничего серьезного. Да, поправляю тут вроде камеру, очки. Но камера будет немножко в бок до конца. Но уж не обессудьте. Она у меня очень сильно слетела. Я ее поправлял. Но со стороны не видел, как что там происходит на голове. Ну и двигаемся к транзиту. Да, в такие моменты, конечно, сложно собраться и заново ехать, как ехал раньше, с тем же удовольствием. Но что делать, бывают и падения. Да, вот продуваю очки, то есть пытаюсь их протереть, что ли, и надеваю на себя и двигаюсь к транзиту. Опять-таки транзит, стоит батя с подготовленным гелем. Давай, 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 давай. Да, очень долго я тут зубами этот гель открывал. Надо будет в следующий раз немножечко нам модернизировать, улучшить, так сказать, кормежку. Это попросить отца открывать его перед этим. Ну, забыл я ему об этом сказать. Серега вот у нас капитан команды на дистанции, он кормит, он уже знает, он открытый гель уже подает. Да, выпиваем морсик. Ну и, в принципе, двигаемся на последний круг. Да, два стаканчика выпиваю. Двигаемся на последний круг. И тут уже слышите барабаны. Это значит то, что лидеры на дистанцию 30 километров на марафон финишируют. Практически меня округлили. Вот, настолько я медленный. Ладно, погнали на последний круг. Будет тут сейчас еще пару моментов и едем на финиш. Давай, Женя, последний круг. Последний кружок. Давайте, молодцы. Обгоняю я тут перед серией спусков 26 номер. Поддерживаю. Это у нас Сергей из Верховажья. На минуточку, ему 77 лет. Большое уважение ему. Мало кто в его возрасте сможет так кататься, участвовать. Ну и перейдем к результатам, да, за сколько кто проехал. В частности, вот Сергей, он проехал этот марафон, 30-ку за 2:36. Лидер проехал 1:21, 30-ку. А я проехал за 1:48. Да, 27 минут я проиграл первому номеру. Ну и финишировало всего 30 человек. Я финишировал 19-м в абсолюте. Ну, в группе, наверное, нет смысла говорить. Так что, как-то так. Прошел мой марафон. В принципе, я доволен. Ехал не на результат, но я думаю, что... Ну, ехал на удовольствие, но я думаю, что и как бы результат я, наверное, тоже бы не показал. Потому что, ну, в этом году к лыжам я не готов. От слова совсем. Наверное, по объему у меня за весь лыжный сезон вышло, дай бог, там 350 километров. Если не меньше. Так что как-то так. Забираюсь в этот первый тычок. И сейчас я доберу участника, насколько я помню. Сейчас посмотрим наверху. Пульс у меня, вот видите, да, 165. То есть еще ниже на 4-м круге. И видим, вот участник едет как-то очень медленно.
Я сначала подумал, что это вот как Сергей, предыдущий, да, 26 номер, участник которого я округлил, но по факту это был участник, который ехал впереди меня. Да, догоняю перед спуском. Это номер 11. Это Александр, 43 года, как раз местный, из Тарновского городка. И он приедет 20-м, то есть сразу же за мной. Но так бывает, люди устают на дистанции. Но вот он прям очень сильно сдал на 4-м круге. Возможно, как говорится, капнул, не знаю. Сейчас вот я вроде что-то с ним поговорю, немножечко спрошу. Но видим, что уже очень тяжело едет. Все, на финиш? А? Чуть-чуть осталось. Да, спрашиваю на финиш, он говорит, выключила меня, да, я говорю, чуть-чуть осталось. Немножко поддержал, поднимаемся мы этот подъем. Но, ребята, блин, камера, как всегда, не передает этот градиент 20%, но, сами понимаете, 20% это вам не хухры-мухры. В предыдущие года я говорю, что мы здесь поднимались просто ворошиловским ходом. Настолько он прям мощный. Ну, это для нас, для любителей, как бы профики посмеются там, или очень сильные любители посмеются, но, тем не менее, нам это тяжело дается. Двигаемся на финиш. Ну да, покажу это злосчастный спуск на 4-м круге. Да, я себе даю установочку аккуратненько по внешней, где так в кашу не размешано, даже снимаю очки, потому что здесь вот затенение, да, идет, видели, солнце, и темновато. Когда очки фотохромные, они затемняются на солнце, не успевают высветлиться на более теневых участках. Ну и двигаемся к финишу. И, как обычно, по традиции, из-за поворота я выезжаю, но уже на финишную прямую. Спасибо, ребят, кто посмотрел этот ролик мой, послушал мои комментарии. Еще раз отдаю дань уважения Михаилу Ордину. Ты был, очень хорошим человеком. Спасибо большое, я рад, что узнал тебя. Даже не знаю, что сказать еще. Все было классно, спасибо за этот марафон. Участникам, организаторам, сестре Миши, которая на финише будет вручать медали. Тоже очень позитивный, добрый человек, всегда рада, когда я приезжаю на марафон. Ну и, соответственно, я тоже рад. Все, финиш, сейчас дам небольшое интервью. Да, вот она слева в зеленом. Всем спасибо, всем пока. Я вот припоминаю, кто-то из Корюкиных играл вратарем в футбол. Это кто был? Евгений, кто в футбол из вас играл? Из вашей семьи? Брат, в футболе, ты в лыжах, да? А вот памяти Михаила медаль, она для тебя какое значение имеет? Большое, можно сказать, за нее. Все, я не пристаю из-за нее, можно сказать, приехал сюда, чтобы была медаль. А я понял, что все, после гонки тяжело говорить. Потому что вот действительно, многие сюда приехали, чтобы почтить память и Ивана Храпова, первого основателя и первого директора. Много лет он был, пятый раз проводится гонка, а нынче так получилось, что и памяти Михаила Ордена. И едут сюда, чтобы почтить его память и стоп-медаль. Сегодня их две. Ну да, сейчас. На 3-м круге. На 3-м. 11 номер, это Александр Пешков, Тарновский городок. Аплодисменты. У меня один вопрос. Ничего, не ушибся сильно. У меня один вопрос. Я не знаю, расстрою вас или порадую. Вы в курсе, что завтра бежите сверхмарафон? Солнце тут. Да. А я знаю даже в паре с кем. Вы в курсе? Вы в прошлый год вместе бежали? Ладно. Откуда такая стабильность состава? С вами больше Молодец, никто не поздравляю. хочет бегать, или? Молодец. Заранее договорились, все понятно. А то я расстроился, что этот... Так, в общем и целом, гонка пройдена. Памяти Храпова Ивана Антоновича и Михаила Ордена. Совместили две гоночки, как я сейчас узнал у организаторов. По идее, должна была быть гонка Храпова конек, а памяти Миши Ордена быть классическая гонка. Вот. Но
Ввиду того, что перенесли из-за морозов, совместили эти две гонки, и сегодня прошло так, что получили две медальки. Очень ценные для нас, как участников. Вот первая. И вот вторая. Вот такая вторая. Миша, помним о тебе. Ты был очень хороший человек. Светлый, добрый. Очень жаль, что такие люди уходят. Да, вообще не надо никому уходить. Ладно. Это все грустные мысли. А так, с погодкой повезло. Трасса была плотная. Ну, как обычно здесь бывает. Организаторы постарались. С учетом того, что делают не ротраком, а буранами. Для этого трасса вообще идеально шикарная. То есть большие молодцы организаторы. Будем приезжать сюда еще участвовать. Жалко, конечно, что участников было мало. Порядка 100 человек на всей дистанции. Но как есть. Снежок шел временами. В общем, ну классно. Сейчас поедем покушаем и домой. Всем спасибо. Пишите комментарии, подписывайтесь. Ставьте лайки, дизлайки. Заходите в телеграм-канал, пока он еще работает. Наверное, в ВК буду пробовать делать свой канал. Ну ладно. Всем до новых встреч. Всем пока-пока. Счастья, здоровья. Долгих лет жизни. Пока. Так, ну как обычно, питание после финиша. Приятного аппетита. Приятного аппетита. Спасибо.